Работает все нормально. Так, ну что ж, всем привет. Я приветствую вас на нашей конференции. Откуда она у меня? Татьяна? Oh, hello everybody on our conference. Мы продолжаем. Сегодня у нас второй день, и сегодня у нас снова лекция Мэри Фриман «Contention of Sanity». We are continuing on our second day with a lecture of Mary Freeman, that name Contagious of Sanity. The sanity is contagious. Окей, вот так она по-английски звучит. Contagious of Sanity. Contagious, yeah, Contagious of Sanity. Окей. Okay. И по-русски как бы это «Заражение здравомыслия». Это лекция об этике, то, что Мэри нам рассказывала на прошлой лекции. И давайте послушаем Мэри. Oh, are we ready? Yes. Oh, good. Well, good morning, good afternoon, and good evening to all and everything in between. Доброе утро, добрый вечер, добрый день всем, кто здесь находится, здесь и около. Yes, and I learned a new word, привет. И я новое слово выучила, привет. Okay, so yesterday I was talking about my adventures with L. Ron Hubbard, and I didn't tell you one of the major adventures I had. I'd like to tag that onto the beginning of this Итак, вчера я вам рассказывала про свои приключения с Роном Хаббардом, и я не рассказала вам одну вещь о том, you see, now I'm losing the end of your sentence. Yeah, and just adventures with LRH, there was one that I left out. А, и да, и было одно приключение, о котором я вам не рассказала, которое вчера не рассказала. Yes, when we were on the clearing course, I was on the clearing course on the ship, and at night he would gather a few of us together on the deck and tell us his stories and his adventures. Когда я была на корабле, на курсе клирования, однажды Хаббард собрал нас всех на палубе и рассказывал историю. He was telling a story, right? His stories, yes, on the track, on the whole track. Он рассказывал свои истории с полного трака. Yeah, in those days it was allowed to talk about your case. В те дни не запрещалось открыто говорить о своем кейсе. So he told us a story about how he was some kind of a race car driver or a racing spaceships or something. It was during, you know, thousands, maybe millions of years ago. And he would come in and he would race. И так он рассказывал одну из историй из своей прошлой жизни, когда он был водителем, как называется, спортивной машины, гонщиком. Я не уверена, был ли он гонщиком машины, или это был spaceship, то есть космический корабль. Вот. Но это был, значит, жизнь, где он был гонщиком. И он рассказывал про эти гонки. Ну, anyway, he was very famous, and he kept beating the records, and sometimes he would crash, and then he would come back again in another racing contest, and he'd beat the same record, and he told us he kept beating his own records. И он был очень знаменит, и он постоянно выигрывал эти гонки, и иногда даже случались катастрофы, аварии, но он снова возвращался, восстанавливался и снова выигрывал сам у себя. Yeah, so we all laughed because he realized, you know, when he was
doing this suddenly that he was beating his own record. So it was silly to keep coming back and doing the same thing, but it was sort of funny that he realized that. Oh, excuse me. When you said coming back, you mean a different lifetime? Or yes. Coming back? Ah. Я упустила один момент, что он не просто возвращался после аварии, а он возвращался в следующих жизнях, снова становился гонщиком и снова побивал свой предыдущий рекорд. И мы все смеялись, и он смеялся над тем, что это довольно глупое занятие, заниматься одним и тем же, каждый раз возвращаться и снова становиться гонщиком только ради того, чтобы побить свой же рекорд в новой жизни. Yes, and then I asked him a question about something we were studying, and he said, he decided to answer me. Now, this was around 2 a.m. in the morning by this time, after he got through a bunch of stories, it got really, really late. So about 2 a.m. he was answering my question. И однажды это было уже очень поздно, когда он отвечал на один мой вопрос. То есть это было в районе 2 часов ночи, после того, как он рассказал уже множество историй. И я задала ему вопрос. What question? Yeah, so the question I was asking him was confidential, so I can't tell it here. But then he answered me. Вопрос, который я ему задала, я не смогу здесь повторить, потому что он был конфиденциальный. Но вот ответ, который он мне дал, he answered. And then he answered me by running me on a process. So I got a little auditing session on the deck of the ship. И он очень интересным способом мне ответил, проведя мне процесс. Так что я получил небольшой процесс прямо на палубе корабля. Yeah, and it was an alternate repetitive process for those of you who are auditors. И это был... так, alternate repetitive. Just repetitive. Repeating. Yeah, это был процесс, состоящий из последовательно повторяющихся разных вопросов, которые, ну... Yeah, so it was, what do you know about this deck? What don't you know about this deck? Например, что ты знаешь об этой палубе, и потом вопрос, чего ты не знаешь об этой палубе. И так первый, второй шли поочередно эти вопросы. Yeah, so I answered his questions. What do I know? I pointed things out and I gave him answers as much as I could. What I knew, what I didn't know. Так что я смотрела вокруг и давала ему, насколько могла хорошо, ответы о том, что я знаю и чего я не знаю об этой палубе. Yeah, and then I started laughing and I really, you know, because I said, I can't tell you everything I know about this deck. Who built it? You know, what kind of would you, I can't, there's so many things I don't know. I can't tell you everything. Anyway, потом, I was laughing about that. И потом я начала смеяться, потому что я поняла, что, и сказала ему, что я не могу тебе рассказать, здесь так много всего, чего я не знаю, я не могу ответить на все эти вопросы, чего я не знаю. Я не знаю, из какого дерева сделано это, я не знаю, в каком году там что-то было построено. И есть огромное количество вещей, которые я не знаю об этой палубе. Yes, so then, at the end of the process, he said to me, and I guess maybe you could call this eval, he said, to the degree that you don't know everything about this deck, is to the degree that you have charge on it. И тогда он мне ответил на мое вот это высказывание, и вы можете расценить это, теперь это может быть расценено, возможно, как оценка, но он мне сказал вот что. До той степени, до которой ты не знаешь чего-то о вещах, до этой же степени у тебя есть на это заряд. Yeah. So I was up all night from that session. I went to bed and I was thinking, to the degree that I don't know everything about this deck, this boat, this world, this universe, that this is the degree that I have charge on it.
И я не могла уснуть. Я всю ночь ходила по палубе и думала о том, что до той степени, до которой я не знаю что-то об этой палубе, об этом корабле, об этом мире вокруг меня, это у меня настолько до этой же степени заряд. So I realized that we all have not know. You don't know everything here, obviously. And that's intentional, because if you know everything, you have no gain. И тогда я осознала, что у всех у нас есть огромное количество всего, чего мы не знаем. И это не случайно, это специально. Потому что если бы мы все знали обо всем, то у нас бы не было игры. Yes, and Ron said all games are aberrative. Some are fun, and it's a trade-off. Рон говорит, что все игры аберрирующие, аберрируют. Некоторые забавны, но другие... I don't know the last word you used. Price of the ticket. Но вы должны заплатить цену. Это как цена за билет, за участие в игре. Нужно платить свою цену. Незнание yes, you... — это плата за игру. So you give up some of your ability... Oops, sorry. No, sorry. Go ahead, it's technical. Yeah, you give up some of your abilities, like totally knowing and total awareness, total infinite consciousness, and all these things that is native to the being, in exchange for a game. То есть вам приходится расстаться, вы отдаете часть своих способностей, своей осознанности, своей полной осознанности, и это просто цена, которую вы платите за то, чтобы участвовать в игре, для того, чтобы существовала игра. Yeah, if you play a game of cards or whatever, poker or whatever, and you know everybody what they're doing, what they're going to do, all the cards, you are disqualified as a player. Если, к примеру, вы сели играть в покер, и вы знаете все, что происходит у других игроков, какие у них карты, что они собираются делать, и что будет происходить дальше, то это дисквалифицирует вас как игрока. Вы перестаете быть игроком. Yeah, you can get away with it for a while, maybe, you know, and fool everybody, and they think you're really good, but then after a while they catch on, and then they will kill you. And make a religion out of you. Ну, вы можете, конечно, валять дурака и обманывать остальных игроков некоторое время, но рано или поздно они распознают, что происходит, они начистят вам физиономию, побьют вас, а потом просто убьют вас, и потом сделают из вас бога. Yeah, so you have to not know to play a game. You cannot be absolute and perfect. Вам необходимо не знать для того, чтобы иметь игру. И вам необходимо быть... Вы не можете быть идеальным. Okay. Yeah. You finished? Well, almost. If you repeat it, then it would be nice. Oh, you cannot be absolute and perfect to play a game. You have to be a little short of a few French fried potatoes in the meal. Okay. Вы не можете, вам придется быть немножко не идеальным и не лучшим для того, чтобы иметь эту игру. То есть вам придется отказаться от нескольких жареных картофелин в вашей еде. Их придется выкинуть. От чего-то нужно отказаться. Okay. Okay, so that's an invitation to go out ethics, you see, because people want their original abilities, they want everything that they had, and they can't use it in the game, and it's very confusing to them, because Thetans are naturally full of everything that, you know, all the postulates, everything that they are, they're full of who they are, and they can't remember that they agreed to come down to play, be a player.
Mary, we need to go over it by small pieces. Okay. I'm so sorry, but yeah. No, I know. I went on and on. So, you know, I'm not reading sentences here. But anyway, it's an invitation to go out ethics. То есть тут есть приглашение к неэтичности, потому что... Yeah, for not taking responsibility for your original decision, you see, to postulate yourself downscale. Okay. И неэтичность заключается в том, что человек не берет ответственность за свое собственное изначальное решение опуститься вниз по шкале тонов, вниз по своим, потерять свои способности для того, чтобы участвовать в игре. Yes, so that's why thetans tend to get into lower conditions, because they cannot remember or take responsibility for that agreement. Так вот, почему тетан опускается вниз по шкале тонов и по состояниям этическим, из-за того, что он не хочет вспомнить этого или взять ответственность за то свое собственное согласие когда-то опускаться вниз. So if you are in Scientology to become back to your absolute static perfect self, and then you will так have что, to leave again. Then you will have так to что, leave again. Okay, I'm sorry. Так что если вы пришли в саентологию только для того, чтобы вернуться обратно, восстановить все свои абсолютные способности и вернуться в это идеальное состояние, то вы должны быть готовы к тому, чтобы потерять игру. But then you can always come back if you want, but then you will still have to leave some of your abilities behind the door before you come in. Но после, когда это случится, вы все равно, у вас будет шанс вернуться обратно, на том условии, что часть своих способностей вам придется оставить за дверью, прежде чем войти в игру. Yeah, so that's a little bit of a misunderstanding that some people have that got them in trouble, and that's why I started ethics in the field back in the 70s. Так что это и есть причина, по которой очень многие тетаны попадают себя заводят в проблемы, в неприятности. И это... И вот почему в 70-х я занялась этикой, чтобы помогать этим людям. Yeah, so remember yesterday I was talking about that friend of mine, Heidi, who was sitting next to me at the Congress and won the contest? Помните, я вчера начала говорить про Хайди, которая... подруга, которая сидела рядом со мной на Конгрессе в Вашингтоне и выиграла конкурс. Yes, she and I were friends. We stayed friends in Los Angeles when I was working with my friends on doing ethics. And she contributed. We both worked together on ethics and set up a very intensive application. Мы с ней оставались, стали тогда подругами и вместе с ней работали над созданием этической программы и вместе разрабатывали ее применение. So we were doing quite well with the people that we had for, you know, clients for ethics. And another friend of ours, Dion, who had the mission in Salt Lake, she was a dear friend of ours and she contributed too. И был еще один человек, то есть мы с ней вдвоем предоставляли очень успешно клиентам эту программу, но еще один человек из Южного озера, как-то, это город, наверное, такой, Южное озеро, которая присоединилась и тоже привнесла очень много для создания этой программы. So that's how it got started. That's how it got started, and we just kept doing this on people. And they kind of continued, and then I started expanding it, and I kept expanding it.
То есть это то, как это началось вот с этими подругами. А после этого я продолжала расширять вот эту программу. Yes. So there were more and more people that started demanding this, and even though there were two or three of us delivering ethics, and my phone wouldn't stop ringing, so I had to sort of clone myself about 15 times or so. Okay. Так что мы продолжали все больше и больше предоставлять, и мой телефон постоянно звонил от того, что люди хотели получать эту программу. И я поняла, что мне, чтобы удовлетворить все эти требования, мне нужно себя размножить где-то в 15 раз. So I told you yesterday about how that all happened, and they tried to stop me, and I went to flag, and I got approval from L. Ron Hubbard, and I continued doing it after that. Ну, так что вчера я вам рассказала про то, как меня организации пытались останавливать, о том, как я ездила во ФЛАГ, о том, как Рон Хаббард дал мне одобрение моей программы, и как я вернулась и продолжала после всего этого предоставлять свою программу этическую. Yes, and then I went back to LA, and I was CSing and auditing and doing my ethics program, and it was all good, and then I went back to FLAG. Ну, я поехала в Лос-Анджелес, я продолжала там кейс супервизировать и продолжала проводить аудитинг и предоставлять свою этическую программу. А после этого я снова поехала во ФЛАГ. And I had some wonderful, I had some great wins with people I was working with. One of them told me, one elderly lady that I did the ethics program on in New York, she said, Mary, you have made me into the person I have always wanted to be. Okay. И однажды, то есть у людей были огромные победы, и однажды одна пожилая женщина, пожилая леди, она в Нью-Йорке, она мне сказала, Мэри, ты помогла мне стать человеком, которым я всегда хотела быть. So the major, the underlying fact about ethics is that it is about viewpoint. It is about viewpoint. It is not about doing the right thing. Doing the right thing is not where it starts. It starts from viewpoint. Okay. Так что, если, так, underline, главная вещь об этике и о моей программе, вот этой этической, это то, что эта программа не о том, что делать, о том, чтобы правильно делать, а это о точке зрения, viewpoint, это позиция, с которой вы смотрите. Это главное, это то, с чего все начинается, точка зрения. Yes, and a viewpoint is an actual point or a location or position from which one perceives and postulates. И точка зрения — это определенная позиция, определенное место, с которого ты это смотрит, наблюдает и постулирует. And in the ethics book, in the original one, in the 70s, the Wright publication of the Introduction to Scientology Ethics, the definition is in there. И это определение можно найти в оригинальном издании книги по этике в 1970 года издания. Там вы можете найти вот это определение точки зрения. Right, and the definition is ethics is reason and the contemplation of optimum survival. И это определение звучит так. Этика — это причина и contemplation. Focus. Focus your attention. Основная цель
выживания, максимального выживания. Maximum survival, right? Maximum survival. Yes. Mm-hmm. So that's about viewpoint. It's not about doing anything. То есть это о точке зрения, это вовсе не о том, не о действиях, это не о том, что делать. Okay, so I made an acronym, or I put words to underneath each letter of the word ethics. E-T-H-I-C-S. Так что я составила слово ethics, я расписала по буквам. Я, ну, то есть по каждой букве слова ethics я написала слово. So it's E-T-H-I-C-S. Embracing truth. You can write these down. Embracing truth, honor and integrity for optimum survival. То есть если этику, слово ethics английское, с каждой буквы можно начать вот это слово, и получится embracing — это включение, объятие чего-то, включение. Next word. Go word by word. Honor. Embracing. Honor. Honor — это честь. And integrity. Integrity — это... Wholeness. Так, это, по-моему, целостность. Достоинство, по-моему. Целостность. Целостность, да, целостность, ага. Я себе записывала, но уже потеряла. Целостность. Дальше. For optimum survival. Для самооптимального выживания. Embracing truth, honor and integrity for optimum survival. That's my definition, but it's obviously from LRH. Это мое определение, но оно совершенно очевидно от Рона. Я думаю, что мы здесь потеряли какие-то слова. Вот правду, потому что я не слышала. И это второе слово будет после включения правды. Truth. И honor. Чести. Integrity, так, это у нас целостности для оптимального выживания. So that's what ethics is. It's not about morals or codes of behavior or doing good. То есть этика — это не о морали, не о том, чтобы... Это не о кодексе поведения, не о своде правил поведения. Это не о том, чтобы делать правильные вещи. But if your viewpoint is on straight, your actions will follow accordingly. Но если ваша точка зрения будет прямая, правильная, то все ваши действия, они будут, соответственно, тоже правильными. Yes, and if you are keeping to your own integrity, you will have ethics presence. Так что если вы будете следовать и сохранять свою целостность, то у вас, соответственно, и будет всегда состояние этичное. And people will come to you for advice, and they will trust you, because you have good sense. И люди будут обращаться к вам за советом, и они будут тебе верить и доверять, потому что у тебя есть правильное ощущение. And LRH said, and it's in the admin dictionary, the management dictionary, a whole series of definitions of ethics. And one of them is ethics are basically merely good sense. И в административном словаре вы можете найти целую пачку определений, что такое этика. И одно из этих определений будет, что этика — это просто хорошее восприятие, хорошее, как здравый смысл, это похоже, like common sense, right? Yes. Это можно назвать здравым смыслом.
And he says the purpose of ethics is to remove counterintention from the environment. И еще он сказал, что намерение, основное намерение этики – это удалить из окружения противодействие, противонамерение или противодействие. Counterintention, right? Yes, counterintention. Now, counterintention can come from the environment and other people towards you, but it also, more importantly, can come from you. Обычно контрнамерения, они приходят из вашего окружения и от других людей. Но, что более важно, очень часто эти контрнамерения вы создаете сами, они происходят из вас самих. So when a person is opposing himself, he becomes conflicted, and then he gets in trouble. Так что, когда человек начинает сам себе противодействовать, он проваливается, он сам себе создает проблемы, в которые проваливается. So the purpose of ethics is to get an alignment between the viewpoint, your true self, and your actions, so they flow from naturally from your viewpoint. То есть все, что делает программа, то есть для того, чтобы восстановить этику, нужно просто выстроить снова вот это взаимодействие между настоящим собой и вот этими действиями. Когда человек находит свою настоящую точку зрения, настоящего себя, то тут у меня, видимо, трафик закончился, сейчас добавляют. Да что ж такое? Вот беда. Ой. Так. Okay. Мы остановились на том, что главное это найти свою точку зрения, и тогда с этой точки зрения, когда человек смотрит, его действия, они сами собой вытекают из этой точки зрения, они становятся сами собой правильными. Now, a being is naturally good. He is naturally intending for survival or positive results. Изначально каждый человек хороший. Его намерения всегда позитивные и нацелены на хорошие, добрые результаты. So ethics are natural law. Так что этика — это натуральный закон, естественный закон. And a thetan is basically good for a reason. И есть причина, по которой тетан в своем основании хороший. And the reason a being is basically good is because create precedes destroy. И причина, по которой тетан в своем основании хороший, очень проста, потому что прежде чем что-то разрушить, надо что-то создать. То есть созидание идет перед разрушением. You have to put it there before you can knock it down. То есть вы должны сначала что-то создать, прежде чем вы сможете это разрушить. In the physical universe, the natural state, the basic thrust or the basic purpose is to survive, of any organism, to survive. You're talking about the physical universe, right? In the physical universe, when you have a physical form. Да, в физической вселенной, где вы имеете физическую форму тела, основным базовым импульсом организма, любого организма, является желание выживать, стремление к выживанию. Yes, if you have a physical form in a universe of force, it is necessary to make survival your first priority. Если вы находитесь и живете в физической вселенной, вселенной сил, то
это необходимо сделать вашим первым приоритетом, наиболее важным приоритетом, это желание, намерение выжить. Okay. In the Theta universe, if you do not have a physical form, your first priority is to create. Но во Вселенной, в тета-вселенной, не вне физической вселенной, если вы находитесь в тета-вселенной, то там вашим первым вашим намерением становится не выживание, а созидание. Yes, and the impulse to create is the impulse to express who you are and manifest. И импульс созидания, импульс создавать — это желание проявить себя, кто ты есть. And manifest. Проявить, показать себя. Да, проявить. Yeah, yes. I think I get, okay. Yes, and the way, if you put, with the ethics program, you have to bring these two things together. The impulse to survive and the impulse to create. И на этой этической программе, благодаря, ну, с помощью этой этической программы, мы вы соединяете вот эти две стороны. Вы соединяете намерение выживать в физической вселенной с намерением созидать и создавать во вселенной Теты. The more you can be who you really are, which you get out of the ethics conditions, formulas, the more access you have to the higher level of create. Чем ближе вы подходите к тому, кто вы на самом деле есть, тем больше перед вами раскрывается возможность, для вас становится доступным способность создавать. So you need to picture a big angle, like a V, that comes in for the word viewpoint, comes to a point, from infinity to a point. То есть вам нужно представить вот такую букву V английскую, которая движется от бесконечности к точке, две вот эти стороны, которые соединяются в одной точке. So, to have your ethics in and to do well, you want as much access to the wide angle as possible. I lost it. I don't. Could do well in the viewpoint. You need the more you can draw from the infinite part, the wide angle coming to this to the viewpoint. That is power. That is where your power is. И здесь мы говорим о том, откуда берется ваша сила, откуда идет ваше могущество. То есть, чем шире вот это ваше настоящее, откуда вы идете, вот. В тета-юниверс, и тем точнее, чем шире вот это основание этого треугольника, да, буквы V или что-то, тем точнее вы придете к точке, с точки зрения, то есть тем вернее вы ее найдете, эту точку. So when you're in a physical form, in a universe of force, if you can be who you really are, you can draw from higher abilities and be very OT. То есть, еще раз, что вы можете быть очень OT до той степени, до которой вы... То есть, чем шире вот это ваше изначальное... Нет, я путаюсь. Мэри, скажи еще раз. Мэри, please say it again by smaller pieces. So I want to make sure that I am exact with the more you can be who you really are,
Чем больше вы, чем точнее, чем больше вы можете быть тем, кто вы на самом деле есть, как Тетон, then you can access or draw or use the higher abilities. They become available from your true self. Тем больше вам достается вот этих высоких способностей и которые исходят от вашего настоящего себя. То есть чем лучше вы понимаете, кто вы есть на самом деле, тем больше настоящих своих способностей Тетона вы обретаете, используете. Yes. Now, when you're conflicted, you don't have that. It's not available to you. It's less available when you're conflicted. Но когда вы конфликтуете, когда вы ссоритесь, you mean conflicted the physical and the threatened. This true, right? When you say conflicted, you mean conflicted. In opposition, in conflict. Who with who? When you say conflict. The Thetan is in opposition to his own identity. Yes, his viewpoint is divided. Okay, that's what I thought. Okay. Но чем больше вы вовлечены в конфликт между собой как Тетоном, настоящим собой как Тетон, своей точки зрения, и собой как проявленным в физической вселенной индивидуальностью, вот этой бытностью, которую вы обрели в физической вселенной, и чем больше вы вовлекаетесь в конфликт между этими двумя величинами, тем меньше, тем больше вы теряете свои способности, тем меньше вам остается сил. In the Management Admin Dictionary, Ron, the definition of out ethics is there. И в административном словаре вы сможете найти также определение неэтичности. And the definition is his own concept of his own ethics is not adequate to his survival. His own concept of his own ethics is not adequate to the optimal survival. To his survival. То есть, то есть его собственное понимание, его собственное представление о собственной этике не соответствует оптимальному выживанию. So again, it's about viewpoint, his own concept. То есть опять мы говорим в этом определении, мы опять говорим о точке зрения, потому что мы говорим о его восприятии, о его представлении. А это точка зрения. And that's why he's conflicted. И вот почему он конфликтует. Почему он, человек раздираем конфликтом. Yes. So you have to get the viewpoint on straight, and then your concept becomes whole again, and you have integrity. И если, то есть сначала вам нужно найти свою настоящую точку зрения, и когда возвращается, когда у вас появляется вот это концепт, когда появляется вот это восприятие, то возвращается этика. Can we go over it again, please? If you're out ethics, your viewpoint is on crooked. You have to straighten it up as so it aligns with who you really are. То есть, когда вы становитесь неэтичным, это значит, что вы потеряли свою точку зрения. И все, что вам нужно сделать, это найти. Сначала найти свою точку зрения, и это поможет вам найти, кто вы на самом деле есть. Out ethics is coming from an irrational viewpoint. Неэтичность происходит из нерациональной точки зрения. And that viewpoint seems rational because of
misunderstood justification and reasonableness. Но эта точка зрения выглядит для человека очень иррациональной и адекватной из-за оправданий, из-за непониманий и чего-то еще. Misunderstanding. Justifications and excuses or reasonableness. Ну, рассудительности. Опять же, это рассудительности, когда человек выстраивает схемы, которые могут его оправдать. В этом смысле рассудительность. Being reasonable. L. Ron Hubbard uses reasonable as not a good thing. It's different from reason. Different from reason, it's reasonableness. И Рон Хаббард говорил о разнице, что reasonable, ну вот то, что, о чем я сейчас сказала как раз, что рассудительность рознь, что это не способность рассуждать, а это имеется в виду рассудительность, когда человек вот выстраивает эти оправдательные схемы. Reasonableness means going into agreement with counterintention. Вот эта рассудительность еще означает соглашательство с контрнамерением. Because of a low confront of evil. Это происходит из-за низкой способности конфронтировать зло. Yes, low confront or non-confront of evil. Низкая способность или полное отсутствие способности конфронтировать зло. So if you want a clean house, you have to confront dirt. Так что если вы хотите иметь чистый дом, вам необходимо быть способным конфронтировать грязь. Yes. So you need to be able to see what is in front of you that needs to be corrected. Вам необходимо быть способным видеть то, что находится перед вами, что требует корректировки. Correction below two on the tone scale is perceived as invalidation. Исправление внизу шкалы тонов расценивается, воспринимается, ощущается как обесценка. Above two on the tone scale, correction is learning and an opportunity for improvement. Но выше двойки, вот то, что было раньше, это было ниже двойки, а выше двойки коррекция воспринимается как обучение, развитие, рост, улучшение. Yes. To be honorable with others, you have to have good exchange. Для того, чтобы вас уважали, вам необходимо с другими людьми сохранять хороший обмен. If your exchange is out, you may find that you will be getting corrected. И если ваш обмен становится нерациональным, нечестным, скажем так, то очень скоро вы обнаружите, что вас корректируют. If you get your ethics in, then you will correct it yourself. А если вы свою этику, если вы сами возвращаете свою этику, приводите в порядок свою этику, то тогда вы сами себя корректируете. If you don't get your ethics in, you will then have to be corrected by justice. Но если же вы не потрудитесь сами привести в порядок свою этику, то вас приведет в порядок судебная система. Yes, and justice means consequences.
И это означает последствия. So you will get justice from either yourself, where you will punish yourself, or others who will punish you or make you wrong or leave you, or life. Life will then bring in justice or consequences to your out ethics behavior. You could have, то есть справедливость, yeah, все равно восторжествует. Либо вы сами себе начнете наказывать, либо вас другие накажут, либо жизнь вас накажет, но так или иначе, значит, все придет в соответствие. Yes, so in order to get your ethics in, you have to be willing to have correction from yourself, from others, or from life. Так что для того, чтобы привести в порядок свою этику, вам необходимо иметь желание корректировать свою, корректировать себя, иначе вы получите эту коррекцию все равно от жизни. Some people keep getting the correction, but they're too low-toned or on a succumb, and it doesn't take hold. What's the last word? Take hold. It doesn't stick. They can't get. Okay. They can't get the correction because they're too low toned. Okay. Некоторые люди, они настолько низко находятся на шкале тонов, что даже если их корректируешь, и они сами себя корректируют, но они не способны эту коррекцию удержать. Они ее теряют. Yes. So the program that I do is helps you come from out ethics back into ethics, or not your viewpoint, back into your true self viewpoint, and it's a good feeling, it's a wholeness. Так что программа, которую я предоставляю, она помогает вам прийти от состояния неэтичности, вернуться к состоянию этичности, то есть от состояния, от потери своей точки зрения, вернуться к обретению своей настоящей точки зрения. Это дает целостность, это дает вот эту целостность. Это очень хорошее ощущение, которое дает ощущение целостности. Yes, it means you have to confront. You cannot be reasonable. You have to be unreasonable or confront what's going on. И это означает, что вам необходимо конфронтировать. Вам нельзя быть рассудительным. А наоборот, иногда нужно быть безрассудным и конфронтировать то, что находится перед вами. Reasonableness is the same as condoning, allowing, enabling. Рассудительность в данном случае то же самое, что condoning, allowing, enabling. Same thing. Это то же самое, что making excuses, justifying. Да, то, что создавать оправдание, позволять что-то себе, это как распущенность. Это вот можно еще так перевести, как распущенность. Когда ты человек себе позволяет. And that is the non-confront of evil. И это неспособность конфронтировать зло. Okay, evil is the opposite of benevolent. Зло – это противоположность of inevitable? Benevolence, the intention to benefit. Benevol, intention to benefit. Намерение… Not to do harm. To benefit, to enhance. Ну, бенефит – это что, в чем-то выиграть, что-то, ну, как… Что-то я это теряю, что-то мне не получается так. Let's go over it again. Evil is the opposite of benevolence, or the opposite of the impulse to create good effects.
Окей. Зло – это противоположность желанию создавать хорошие эффекты. Может быть, это щедрость? Я не знаю. Yes, evil is having destructive purposes or intentions. Зло – это желание, это намерение создавать разрушительные действия, и это разрушительные намерения. Yes, and a person goes out of valence or out of his own viewpoint when he is overwhelmed by a more powerful valence or viewpoint. И человек теряет свою точку зрения тогда, когда его перегружает, подавляет кто-то, кто является еще более сильным. More powerful valence or viewpoint. Когда он сталкивается с более сильным вейлансом или точкой зрения. So he makes a decision to be like the more powerful person, because that's winning. Mm-hmm. И то есть человек, который... И поэтому человек отказывается от своей точки зрения, он теряет себя для того, чтобы стать как тот, кто его побеждает, более сильный вейланс или более сильная точка зрения. So he knows he has to be bad in order to survive. И он приходит к выводу, что ему необходимо быть плохим для того, чтобы выживать. Okay, so that valence of powerful, winning, and bad is what's running the planet right now. И вот этот valence, вот этот выигрывающий, плохой, злой вот этот valence, это как раз то, кто сейчас управляет нашей планетой. And that is called the only one in the tech dictionary. И его в техническом словаре можно еще найти ему определение как единственный неповторимый. You can look this up. It's in the tech dictionary. It's only one. And it's someone who cannot have any effect created on himself. He can only create effects on others. Вы можете в техническом словаре посмотреть, что это значит, единственный неповторимый. Это человек, который может только создавать эффекты, воздействовать на кого-то других, но никогда не может позволить кому-то воздействовать на него. То есть не может позволить себе быть эффектом. Получать. And that, I call that a compulsive total source case. И я это называю кейсом компульсивной всеобщей причинности. То есть человек навязчиво является постоянной причиной. Yes, and you've probably seen people and know people in your life who take these attitudes of they know everything and they take credit for everything. И вы, наверное, сталкивались с такими людьми в жизни, которые все знают и которые все стрелки на себя переводят. However, they are overwhelmed by true power. Но на самом деле эти люди, они находятся, они подавлены еще более сильной, настоящей силой. And this kind of person is like, he thinks he's entitled to be held in the highest esteem just because he exists. Они думают, что им позволено быть в самой лучшей позиции, и они должны себя оценивать по самой высокой позиции, просто потому, что они существуют. Yes, and there's many ways to describe this. It's antisocial personality, it's
narcissism, it's very military. You know, there's a lot of different ways to describe this kind of person. И описать такого человека, такую личность, можно самыми разными способами. Его можно сравнить с воинской, значит, системе, или назвать подавляющей личностью, или это можно назвать нарциссизмом, самовлюбленностью, но это все описание одного и того же состояния. Now, not everybody, I mean, there's only 2.5% of people who are like this in the world, because most people do not want to be that way. They are basically good. They want to be of good will. Most people are of good will. These people are not. 2.5%. Да. 2.5, right? Yeah. Но таких людей всего лишь 2.5% на всей земле, которые вот настолько, ну, подавляющие. Большинство людей, они в своей основе хорошие, и они не хотят быть такими. Им это не нравится, потому что это люди доброй воли. But there is a strain of this, like a virus, or like a contagion of aberration. Но есть как будто какой-то вирус, что это есть вирус, который заражает. Есть более сильный contagious of aberration or insanity. А, есть, да, и это аберрация, она заразна, то есть это как вирус, она может передаваться. Вот это insanity, это как болезнь, как безумие. Вот это безумие, оно как вирус может передаваться одного человека к другому, быть заразным. Everybody has a touch of this because of that contagion. И у каждого человека есть у каждого человека есть такая маленькая часть, что из-за того, что это заразно, то есть это присутствует в каждом человеке, как маленькая часть, маленькое прикосновение. So getting your ethics in is a way to recognize that impulse, which is much less because you are not in the 2.5%. И поэтому часть работы с этикой — это распознавание вот этого импульса. Нужно найти и распознать этот импульс. Потому что... И он очень маленький, потому что вы не из вот этих подавляющих людей, потому что их слишком мало, их только 2.5%. Поэтому этот импульс очень маленький, он не ваш, он, ну, не родной, а нормальному человеку. Не слышно. Что не слышно? Алло, кого не слышно? Okay, so that's only a small part of a Thetan's universe. It's not the whole thing, unless he's in the 2.5%. I'm sorry, Mary, somebody said that they can't hear us. I want to make sure that everything is okay. Татьяна, все нормально. У человека свои настройки, видимо, там какие-то неправильные, поэтому не мне отвлекаться. Okay, thanks. No, it's all right, it's just one person. So let's go. Okay, yeah. There's only a small part of that going on with people. And to get ethics in, that's the area where the trouble occurs from that. So to get ethics in, you have to understand what that is and handle it. То есть для того, чтобы привести в порядок этику, нужно просто понять это, найти и урегулировать вот этот негативный импульс в себе. So you have to use the price of freedom, price of freedom. It's in the tech dictionary. The constant alertness, constant willingness to fight back. То есть вам нужно учить, опять я беру это определение из технического словаря, вам нужно использовать цену свободы,
и где в словаре это говорится, что цена свободы – это постоянная бдительность, постоянная готовность отразить удар. That doesn't mean you have to fight. It's just the willingness to fight. Это не означает, что вам обязательно нужно сражаться. Это желание, готовность и желание сражаться. The more willing you are, the less you have to fight. И чем выше ваше желание, чем сильнее ваше желание и готовность сражаться, тем меньше вам придется, собственно, сражаться. Okay, now I have something here called the laws of sanity. The laws of sanity. То есть у меня вот тут есть некоторые законы разумности. Yes, sanity is also very contagious. Not just insanity. Дело в том, что разумность, она тоже очень заразительна. Не только безумие передается как зараза. First one is stop complaining. Stop Первый complaining. Закон. Прекрати жаловаться. Перестань жаловаться. Stop complaining in your head. In your head. It's not verbal. It's your viewpoint. If you're complaining, you're wasting time. You have to confront it and then say, what do I do about it? Когда я говорю, что прекрати жаловаться, это не означает, что вербально, словесно нужно не жаловаться. Я говорю о точке зрения, что необходимо так, что необходимо изменить свою точку зрения с перестать рассматривать себя. Перестать жаловаться как точку зрения и начать действовать, думать о том, что можно по этому поводу сделать, как можно исправить. Yes, a lot of attention is wasted on complaining and not handling. Очень много внимания люди тратят на жалобы, вместо того, чтобы направить внимание на урегулирование. If you stop complaining in your head, you stop complaining for a day or 2 days, you will feel very good. You will feel very causative. Если вы прекратите жаловаться в своей голове хотя бы на 1-2 дня, вы почувствуете себя намного лучше, вы почувствуете себя более причиной. Yes, so if you find yourself in a situation that upsets you or that you are having difficulty, you're better not to complain about it, but to say start of now, next. In a difficult situation. Если вы находитесь себя в ситуации, которая Start of now. Если вы себя находите в очень сложной ситуации, если вы находитесь себя в очень сложной, запутанной ситуации, то скажите себе, что перестань жаловаться и начни and start what? Start of now. Start of now. Present time. Start now. То скажи себе. Да, скажи себе, прекращай жаловаться прямо сейчас. And then you can say next. И потом ты должен сказать дальше. And then you know what you have to do. И тогда ты будешь знать, что ты будешь делать дальше. Even if it means taking a pause, stepping back, and making some decisions. И даже если это значит, просто остановиться, то есть сделать паузу,
сделать шаг назад, посмотреть и принять какое-то решение. This is a one-shot ethics formula for any situation. Это этическая формула для любой ситуации, как один выстрел. Stop complaining. Перестань жаловаться. Yes, that's the first law of sanity. Это первый закон разумности. Okay. And present time is the best place to handle something from being in present time. И еще настоящее время – это лучшее место, самое подходящее место, откуда можно что-то изменить. Present time is the best place to handle a situation from. Да, да, откуда можно изменить ситуацию. Okay, so that brings us to the next law, which is do what you're doing while you're doing it. И это нас приводит ко второму закону, который говорит, делай то, что ты делаешь, в то время, как ты это делаешь. Yes. If you resist the present situation, then you will remain stuck until you take down the resistance. Ну, я из-за тебя не слышала, что говорили. I'm sorry. I'm very sorry. I got distracted. Could you please repeat? I'm sorry. Yes, if you resist the situation instead of confront it, you will remain stuck in the situation until you take down the resistance. Если ты сопротивляешься ситуации, борешься с ситуацией, то ты не можешь с ней справляться, ты не можешь с ней ничего сделать. И до тех пор, пока ты не перестанешь ей сопротивляться и не начнешь ее конфронтировать. So doing what you're doing while you're doing it means you're not trying to do something else instead. То есть делать то, что ты делаешь, в то время, когда ты это делаешь, означает делать это, не пытаясь увильнуть и заменить это чем-то другим, делая что-то другое. Yeah, in the Admin Dictionary, the first definition of power is doing what one is doing while one is doing it. В административном словаре вы можете найти такое определение могущества, что это вот то, о чем сейчас говорили, что это делать то, что ты делаешь, в то время, как ты это делаешь. Good. So what you focus, the third law of sanity is what you focus your attention on will manifest. И третий закон разумности говорит, что на чем ты фокусируешь свое внимание, то и будет проявляться. So if you look at what you don't want, then you will get more of that. Так что если вы будете направлять внимание и смотреть на то, чего вы не хотите, вы будете получать то, чего вы не хотите. If you focus on what you want instead, then you will bring that about. Но если вы сфокусируетесь на том, что вы, чего бы вы хотели вместо этого, то вы как раз этого больше и получите. And then if you go back to what you don't want and back and forth, what you want, what you don't want, what you want, what you don't want, then it will be much slower. It will slow you down. Но если вы будете кидать свое внимание туда-сюда на то, что вы хотите, то, чего вы не хотите, опять то, что вы хотите, и то, что вы не хотите, то вас это будет очень сильно тормозить. Вы будете терять на этом время. Yes. So these are the first three laws. Stop complaining, do what you're doing while you're doing it, and what you focus your attention on will manifest.
Так что вот эти три закона, основных закона разумности, я хочу вам дать. Это перестань жаловаться, первый. Второй – это делай то, что делаешь в то время, как ты это делаешь. И третье – на что ты направляешь свое внимание, то и будет проявляться. Good. Okay, so then we go to the next law, which is being interested is healthier and more productive than being interesting. И мы переходим к следующему закону, который гласит, что быть заинтересованным в чем-то – это намного здоровее, чем быть интересным. Быть интересующимся – это намного здоровее, чем быть интересным. A thetan is naturally extroverted and interested. Тетан естественным образом, для Тетана натурально и естественно быть заинтересованным. If he's trying to be interesting, he's trying to be somebody else than who he is. Я там пропустила, что Тетану естественно быть экстравертированным, то есть его внимание естественным образом направлено наружу, то есть он интересующийся. Но если Тетан пытается быть интересным, ему нужно выйти для того, чтобы смотреть на себя. То есть это его выталкивает со своей точки зрения, выталкивает. То есть он теряет свою позицию для того, чтобы стать интересным. Yes, and the fifth law of sanity is that the common denominator of insanity is turning inward or self-centered. Are you got distracted by somebody? I don't know, technically. Could you please repeat? I lost it in the middle of the sentence. Okay, the common denominator of insanity is turning inward. Insanity is self-centered. That's the entrance point to being not you, being insane. То есть точка, что такое? Какой-то Анатолий Лебедев врывается, и у меня прерывается все. Окей. То есть точка, в которой человек теряет свою разумность, точка, где может неразумность прийти к вам, где может... То есть вот это больное место, да, это... Это момент, когда человек уводит свое внимание внутрь, когда он интровертируется. Yes, когда он пытается быть интересным. Yes. Mm-hmm. And then the sixth law is the true self, which is theta, is naturally interested, productive, and creative. And not taking himself too seriously. И шестой закон гласит, что настоящий Тетан, он всегда интересующийся, он продуктивен, он заинтересован в созидании, и он не серьезен. Он не относится слишком серьезно. Okay. So the seventh law of sanity is randomity, adventure, and excitement require unknowns. Randomity, unpredictability, adventure, and excitement require unknowns. Randomity is unpredicted motion. Yeah, I got stuck on the previous one because I think I didn't translate it right. It was true self, то есть настоящее я. Там было не просто это. True self is naturally interested, productive, and creative while not taking himself too seriously.
Да, то есть настоящее «я» Теттона, оно является заинтересованным, продуктивным и достаточно несерьезным, не относящимся к чему-то серьезному. И дальше седьмой закон. And then the next law is randomity, which is unpredicted motion. Adventure and excitement require unknowns. И следующий закон говорит о том, что внезапность, непредсказуемость, они являются необходимой частью неизвестности. То есть randomity and adventures and excitement. And excitement. Adventure, excitement, high randomity, even just fun. Да, я понимаю, но к чему это? Я не могу понять, к чему она это ведет. Я понимаю, она перечисляет это все, но я не вижу их вместе. Вот эти частицы. Дальше, к чему она... Я не могу понять, к чему она все это привела. Что, как это все связано к неизвестности? These are the elements of a game. А, окей. Это просто были отдельные частицы, все это были перечисленные частицы отдельные, которые являются частью игры. И непредсказуемость, и внезапность, и вот это приключение, и неизвестность — все это составляющие игры. These must be present in order to have a game, and the absence of these elements will result in no game. То есть все эти элементы, они должны обязательно присутствовать для того, чтобы была игра. И если они отсутствуют, то в результате получится состояние, ну, не будет и игры. Без них, без всех не будет и игры. Okay, so acceptance means confront. Resistance means non-confront. Так что приятие чего-то, приятие означает конфронтирование, конфронт. А неприятие — это не конфронт. The eighth law of sanity is acceptance is the opposite of resistance and the opposite of complaining. И восьмой закон разумности гласит, что приятие — это... opposite of resistance, opposite of complaining. Okay. И восьмой закон говорит, что приятие является противоположностью оппозитов. And opposite of resisting and complaining. Окей. И восьмой закон гласит, что приятие является противоположностью сопротивлению и жалобам. And that always opens the door to a handling or a new opportunity. И это всегда открывает дверь к урегулированию и к новым возможностям. Приятие является противоположностью сопротивление и resistance and it opens the door to и жалобам, и это открывает, которые открывают дверь, и это открывает дверь с возможностью урегулировать. What? Мэри. I was trying to repeat it again. Yeah, I think I'm through. I wish I had all this, all that you say. I wish I had it in writing in front of my nose so I can look at it and read without losing the words. But it's I right. think you have it. I think I sent it to you. Didn't send you the laws. Yeah. Okay. Yeah, but, well, that's fine. I mean, those are the laws of sanity.
They get applied in the ethics program. Так что вот это 8 законов разумности, и все они применяются вот в этой этической программе. The ethics conditions and formulas go from viewpoint for the bottom four, very important conditions, bottom four, confusion, treason, enemy, and doubt. Very important. То есть очень важные нижние четыре состояния: замешательство, предательство, врага и сомнения. Это все состояния, которых рассматривается точка зрения. Those conditions get your viewpoint on straight. Эти состояния, выполняя эти состояния, возвращается, приводится в порядок ваша точка зрения. Then the next four conditions are about action. From viewpoint to action. Следующие четыре состояния – помехи, несуществование, опасности, критическое – это уже действие. Это состояние, в которых адресуется действие. То есть мы переходим от точки зрения к вашим действиям. Okay. And that is liability, non-existence, danger, and emergency. They're all about action. High action. И это мы говорим о помехе, несуществовании, критическое состояние и опасности, состояние опасности. Это все о действиях. Very high action. Okay. And then we get the next four conditions are about result, which is normal operation. И следующие четыре состояния уже о результате, о продуктах. Нормальное normal, действие. Normal, affluence, power. Процветание. Нормальное действие, изобилие, могущество. Power, and then power change, which depends on the situation, which formula you will apply. То есть это рассматривается состояние нормальная деятельность, изобилие, могущество power. Или власть, или смена власти, в зависимости от того, в каком состоянии вы находитесь. И все эти четыре этических состояния рассматривают уже продукт, результат. So it's viewpoint, action, result. То есть это мы движемся в последовательности точка зрения, действия, результаты. Yes, and viewpoint, action, and result is the same as be, do, have. И это то же самое, что вот эта точка зрения, действия и результат, это то же самое, что называется быть, делать, иметь. If you don't apply the appropriate steps of the condition that you are in, the formula, if you don't apply the formula of the condition you are in, you will drop down to the next lower condition. Если вы не применяете верную формулу, формулу того состояния, в котором вы находитесь, то вы упадете ниже на одну ступень, то есть в предыдущее, в более низкое состояние на один шаг. Okay, so this becomes a slippery slope. Slippery slope? Скользкий. То есть это превращается в такой скользкий, в скользкую горку, по которой человек может скатиться. То есть это спираль, которая скручивается вниз. В том смысле, yes. Что если вы не делаете состояние, в котором вы находитесь, вы начинаете по этому склону съезжать. So if you don't confront the present condition that you are in and apply the right formula, you will solve it by going down to the condition below it.
То есть, если вы не конфронтируете то состояние, в котором вы находитесь, и не применяете соответствующую ему формулу, то вы урегулируете ваше решение этой проблемы будет, вы будете решать эту проблему тем, что опуститесь на одно состояние вниз. Yes. So you go down the slope all the way down to the bottom of the conditions that way. Keep solving yourself down. И таким образом вы будете спасать себя, двигаясь ниже и ниже. То есть просто съезжая под уклон вот этих этических состояний за счет того, что решением своего состояния вместо формулы вы будете применять более низкое состояние. So the answer to that is to assume the higher viewpoint of true self, which can then confront the situation and do the next condition, that condition properly, and go to the one up above that. И ответом на это будет возвращение настоящей точки зрения и, рассматривая с точки зрения, выполнять действия, соответствующие, то есть формулу настоящего состояния, в котором ты находишься, и которое выведет тебя на более высокое состояние. And that means you may have to step outside of your comfort zone. И это означает, что вам, возможно, придется выйти из комфортного состояния, из зоны комфорта вам придется выйти. Yes. So, an example would be the true self wants to be healthy and live well, and the enemy within wants to eat whatever it feels like. И примером этому может быть, что человек хочет быть здоровым и хочет жить хорошо, но враг, сидящий внутри него, он хочет есть все подряд. And that results in conflict. И в результате возникает конфликт. So applying the right condition will resolve the conflict and not have... И тогда применение правильного состояния, оно разрешит этот конфликт. Right. Now, if you try to force yourself without fixing your viewpoint, if you only act on doingness instead of viewpoint, action instead of viewpoint, then you end up in cope. Но если же человек, вместо того, чтобы урегулировать свою точку зрения, правильно разобраться с точки зрения, он пытается направить свое внимание и занимается только действиями, он пытается совершать правильные действия, хотя еще не урегулировал точку зрения, это приведет его к постоянной коп, это как... к постоянному авралу, то есть это действие в состоянии аврала. Yes. So the attempting to resolve the conflict without first rooting out the succumb viewpoint or the negative viewpoint, that will produce a temporary, at best, a temporary result. А попытка урегулировать вот этот конфликт между двумя бытностями, да, между точки зрения и вот этим врагом, который что-то нашептывает другое, попытка урегулировать этот конфликт без адресации точки зрения, без того, чтобы разобраться с точки зрения, это даст только временный результат, который потеряется. This subject of ethics, as you can see, is a pretty big subject. Так что, как вы можете видеть, предмет этики — это очень большой предмет. So there's a lot to learn, and these things that I've shared with you comes from the Tech Dictionary, the Admin Dictionary, and the Axioms of Scientology.
И, как вы заметили, те вещи, которыми я сегодня с вами поделилась, они в основном происходят из технического словаря саентологического, из админ-словаря и из аксиом саентологических. Are there any questions? Есть ли какие-нибудь вопросы? Так, Татьяна, давай я зачитаю то, что у нас есть. Давай. Is everybody asleep? Да. Yeah. Okay. There is 80 people and I don't know. Okay. May, where is the point of view on the tone scale ideally? What is the point of view of the on the tone scale? Yes, it was at the very beginning. It was written at the very beginning. And Mary, where is the point of view on the tone scale ideally? You mean? I remember it was at the very beginning of the lecture. Somebody was writing it. David was writing. At the very beginning of the lecture. Well, it's above two on the tone scale because you're coming in from infinity to a specific viewpoint. And you're doing this with a positive postulate to be a player, to interact, to manifest, and to create. You're coming in from infinity to a specific point in the game, a viewpoint to be a player and interact in ARC. То есть вы приходите из бесконечности, вы фокусируетесь на конкретную точку зрения для того, чтобы играть, для того, чтобы быть в игре, для того, чтобы это как применять АРО. Окей, да, вопрос был такой, где должна находиться точка зрения идеально вот наш край тонов? И вот она ответила. Где, Мэри, the question was, what's the ideal spot on the tone scale? Like, what position on the tone scale is ideal? For the game? Для игры? For the game, to be a player? Yeah, I guess. Four is ideal, and give or take, up or down, you know, four, enthusiasm to exhilaration, and then you can come down from enthusiasm to conservatism, or high interest, cheerful enthusiasm, up to exhilaration, but you can go all the way to the top. It's just you can't always stay at the top when you're trying to make dinner. Мэри советует держаться в районе четырех для того, чтобы быть лучшим, в лучшем состоянии для игры. Вы можете опускаться вниз до консерватизма, подниматься до восторга, до вдохновения, до действия. Вот. Вы можете до самой верхушки подниматься. Вы, главное, там не застревайте, потому что вам будет очень трудно готовить ужин, находясь вот в этом состоянии 40 на шкале тонов. Спасибо. Вопрос к Мэри о групповом оудитинге. Применяет ли она его или имела опыт проведения в прошлом? Here is a question about group auditing. Have you been participating in a group auditing with LRH and whether you apply it yourself or whether you have experience of group auditing in your past? Yes, I have done group auditing. Yes. Я, конечно, была на групповом аудитинге. Yes, and one of my favorite is reach and withdraw process that I have run on a group, and it went very well. Мой самый любимый процесс в групповом аудитинге был прикоснуться и отпустить. This is mental or spiritual reach and withdraw, not physical. Это было не физическое прикосновение, а и имелось в виду духовное, умственное
прикосновение и отстранение. Was it physical reach you're talking? The first part of the question, did you participate on group auditing with LRH? Oh, with LRH? Oh. Yeah. Only at that Congress, he did something with all of us in the audience, but I don't remember the process. Только однажды с Роном Хаббардом это происходило где-то на Конгрессе, но я уже теперь не помню, какой процесс он с нами проводил. Но это было только однажды. And yourself, do you apply this group auditing in your experience, in your present time? Or? Well, not exactly. I don't have groups that I come back to regularly and run them on processes. But if I'm doing an ethics presentation, I can run the whole room on reach and withdraw process. I do it a certain way with a gradient, you know what it is. And then it's very powerful, very powerful. You write down the things you want to handle and I run them, I run everybody on their own list as a group audit. Окей, okay. Я не провожу просто так, потому что у меня нет таких групп, которым бы проводить этот групповой аудитинг, типа показательный. Но я использую групповой аудитинг при этическом когда провожу этическую программу. И я, опять же, использую процесс прикоснуться и отпустить, ментально, не физически. Причем аудитория, группа, она работает каждая со своим, она составляет список своих каких-то вещей, которые доставляют им проблемы. И каждый человек работает со своим, в этой группе, со своим вот этим списком. И это очень мощный процесс, он очень эффективный. Спасибо. Так, тут вопрос, и тоже он был задан в середине сессии, как найти свою точку зрения? Ну, по-моему, насколько я понял, Мэри уже ответила на этот вопрос. You have to do the program, the lower conditions, the lowest four conditions, they are about finding your own viewpoint. Ну да, то есть это мы пропускаем. Да, мы об этом говорили в лекции, да, что свою точку зрения человек ищет на нижних четырех состояниях. Состояние замешательства, врага, предателя, врага и сомнения. Вот эти все состояния, они посвящены поиску своей точки зрения. Mm-hmm. Надо просто делать программу Мэри, и она вам поможет найти эту точку зрения. Окей. Okay. Так, я зачитаю на английском следующий вопрос от Мэри Блэкхарт. What about doing conditions by dynamics? Where would one best begin to put in one's ethics? You can do conditions by dynamics. That's already a procedure. You can do that anytime. On my program, my first dynamic is the first dynamic conditions that I do. And then as you go up the conditions, you naturally expand into, as you go up the conditions, there are situations in your life that jump on the elevator ride as you go up the conditions, and they have a lot to do with other dynamics, and they jump on, and then we include that as we go up the conditions. They're not all at the bottom. They're at different levels. Вопрос был о том, что как насчет выполнения состояний по динамикам. И Мэри говорит, что она всегда начинает с регулирования первой динамики, и по мере того, как человек поднимается вверх, это как на лифте, он едет вверх по этим этическим состояниям, то с разных сторон приходят, вспоминаются и впрыгивают в процесс различные проблемы и ситуации на других динамиках. И они, соответственно, получают свое регулирование. То есть это не то, что значит, внизу начинается всегда с первой динамики, а потом постепенно, по мере того, как человек поднимается, у него расширяется точка зрения, включаются другие динамики, и они присоединяются, охватываются вот этим процессом.
I also have delivered the ethics program on the second dynamic and the third dynamic as needed. Я также могу предоставлять и предоставляла по мере необходимости этическую программу и по второй динамике, и по третьей динамике. But the first dynamic has to be in ethics first. Но для того, чтобы работать со второй и третьей, необходимо, чтобы первая динамика была в первую очередь приведена в этичное состояние. Начинать надо сначала. You have to begin from beginning. Спасибо. Так, следующий вопрос. Это... Здесь вторую половину не ответили вопросом. Нет... Здесь сказано, where, mm-hmm. would one, where would one best begin to put in one's ethics? Where, what does it mean, where here? Is it place or is it position on the ethics or how do you... I would say the place to begin to put ethics in is the situation that you are dealing with that keeps coming back all the time. It doesn't resolve. Start with that. Okay. Вопрос был о том, где бы Мэри посоветовала начать, с чего начать приводить в порядок этику. И Мэри советует обратить внимание на ситуации, повторяющиеся. Если у вас не просто есть какие-то проблемы, а какие-то хронические проблемы постоянно повторяются. Одна и та же, вы постоянно попадаете в одну и ту же заморочку. То я вам советую адресовать, значит, в первую очередь вот эту повторяющуюся проблему. If it keeps coming back, and you keep trying to solve it, and it keeps coming back, you hit confusion a long time ago. Если какая-то проблема постоянно к вам возвращается, и вы ее регулируете, и она снова возвращается, и вы регулируете, и она снова возвращается, это говорит о том, что вы уже давно в состоянии замешательства по поводу вот этой проблемы. Вы уже давным-давно попали в это состояние замешательства относительно этой проблемы. There is a condition below confusion. I knew you would say that. Yeah. Okay. Мэри говорит, что я сейчас знаю, есть еще одно состояние ниже состояния замешательства. It's called delusion. Это называется иллюзия. Не совсем иллюзия, это как... Де-иллюзия. Это психическое. Да, the formula is fall on your head. А формула такая, упади на голову, упади и стукнись головой. You can't really do a condition on that. You can't do the formula until you fall on your head, and then you're out of that condition, now you come up. Confusion, and then you can get the ethics handling. Только после того, как ты стукнешься как следует, ты сможешь подняться и попасть, осознать состояние замешательства. И тогда, когда ты осознаешь это замешательство, ты можешь уже начать применять формулу замешательства. You can't do ethics, and delusion, you cannot do ethics because the person thinks they're up in power. They think they're way up there, and their stats are out the bottom. Проблема здесь этого состояния в том, что человек, который в нем находится, он настолько не отдает себе отчета, что он уверен, что он находится в могуществе и власти в то время, когда у него статистика ниже плинтуса. Yeah, they think they know best. И они абсолютно уверены, что они знают лучше всех. Спасибо. Так, следующий вопрос. Он на английском. Мэри, I will read first in English. Татьяна, I will translate and then please ask. Please answer, okay? Good. Мэри, where is that point of view on the tone scale ideally for highest ethics? Мэри, скажи, где находится вот эта точка зрения на шкале тонов
идеально для высочайшей этики. Where is the point of view on the tone scale that I talked about earlier? I don't know the question. I don't understand. That's my question. Yeah, you answered already. You said above four, you can go all the way to exhilaration and down, but you can't stay there if you're making dinner all the time. Yeah. Yeah. We have it answered already. Yeah. Let's continue. Да, уже ответили. Так, следующий вопрос. Давай прочитаю по-русски. Как вычислить разные состояния в разных областях жизни, если внимания на все не хватает? Как ставить приоритеты по динамикам в связи с этим? Okay, the question is how to figure the different conditions in different areas of life if the attention, if there is not enough attention for everything, and how to prioritize by dynamics in connection with it. It's the first dynamic first. You take the first dynamic first and you examine it in all its different categories. And I have a first dynamic assessment that I use on my program. Ну, это очень просто, потому что вы начинаете сначала. Вы берете первую динамику. У меня есть на программе разработан специальный опросник. Assessment, опросник, да, можно перевести? Ну, оценочный лист. Оценочный лист. Да. Ага, лист оценивания. То есть у нее уже есть заведомые вопросы, которые помогут вам найти, высветить вот те самые области в жизни, которые требуют вашего внимания и требуют регулировки. Просто вот она по листу задает эти вопросы, и они всплывают все. Окей. Следующий вопрос. Спасибо. Следующий вопрос. Я прочитаю на английском. What do you think about the conditions added by Bill below confusion? I don't think about too many other conditions. No, that was a question about Bill. Bill Robertson, I believe, right? Yes, he has some conditions below and above that he added on. I think they fall into the categories of the conditions as they are, but it's kind of like expanded some of the concepts further. But they're not necessary to my program. Okay. Вопрос был о том, что вы думаете о состояниях, этических состояниях, которые Билл Робертсон добавил ниже состояния замешательство. И Мэри говорит, что я, собственно, об этом особенно не думаю, потому что я считаю, что это скорее расширенные, уже существующие состояния, и на моей программе они не требуются, то есть программа достаточно так, как она есть. Спасибо. Так, следующее — это благодарность. Мэри, благодарю вас за увлекательную лекцию. Mary, thank you for a wonderful lecture. Very welcome. Thank you. It's a pleasure. Thank you for translating. Следующее. Великолепная лекция, Мэри. Поделюсь со своей группой своими записями. Спасибо. Mary, it's an excellent lecture. I'm going to share with my group the notes that I made. Thank you. Okay. You're welcome. Так, следующий вопрос. Вопрос к Мэри. Можно ли проедитировать этические состояния? Is it possible to audit the ethics conditions? No. Ethics is not auditing. Ethics is ethics. You don't do it on the e-meter. You're not handling a case. You are not auditing a case. You are addressing the Thetan in charge. Нет. You're putting his hat on
Phaeton in charge, his hat. Нет, одитинг – это одитинг, а этика – это разные технологии, и это, их невозможно смешивать, потому что одитинг адресует кейс, рассматривается кейс, а этика занимается Теттоном, возвращением его шляпы на голову, то есть мне нужно пояснять, что такое шляпа? Для... Да нет, я думаю, многие знают. Я думаю, многие знают. Знают, да? Да. Окей, спасибо. Следующий вопрос. Что Мэри думает по поводу нижних этических состояний ПИН, ПЛ, третья сторона и того факта, что КБР включил между ними и замешательством еще одно нет состояния? Ну, она уже ответила на это. Думаешь, стоит повторить? Ну, мы... Это дополнительный такой как бы. Хорошо. Мэри, Мэри, what do you think about lower ethics conditions like PTS, SP, and third third person, third party, third party, and the fact that Bill included them between between confusions. And he included one more conditions like no conditions. So what do you think about all those lower ethics conditions? Yeah, they fit in anywhere. A person could be in danger and be PTS. A person who is SP is in enemy and below. Somebody third partying can be in liability. You know, if you are a third party, you are in liability or below. You may be in doubt. You may be in enemy. It depends on the degree of evil intention and how much and the stat. How much damage is it creating? How much damage? Then you're going down the conditions to the bottom. Это очень интересно в том смысле, что эти все состояния, ПИН, ПЛ и третья сторона, они могут подходить к любому этическому состоянию. То есть, например, ПИН может находиться в опасности, там, например, быть ПИНом, а ПЛ может быть в состоянии врага, и третья сторона – это может быть в состоянии помехи, и причем это будет зависеть от статистики, от того количества зла и разрушения, которое приносит человек. То есть оно может быть и в состоянии предательства, и в состоянии помехи, в зависимости от его отрицательной статистики. No condition is like delusion. А состояние отсутствия этического состояния, это как раз и есть то, о чем она раньше говорила, вот это состояние делюзии, состояние... Did I answer? Невменяемости. Да, yeah, you answered, yeah. Thank you. Спасибо. Так, идем дальше. Может ли быть, что хорошее выживание по динамикам в том виде, в котором оно сейчас есть, не совпадает с тем, что человек хочет согласно своей точке зрения? Мэри, is it possible that good surviving on on dynamics is not in as it is now is не совпадать, совпадать слово, никто не помнит. Is not... possible? Совпадать, it's like... is not together, is not in one place, is not equal with what the person wants according coincide. To his own coincide. Viewpoint. То есть the person has a viewpoint, but good surviving on dynamics doesn't fit. Oh, okay. It's, the word I was trying to find, it was fit. Is it possible the good surviving on dynamics as it is, while it's not, while it doesn't fit to the viewpoint, to the true viewpoint of person? Did you get it, Mary?
You're asking me if surviving well on the dynamics doesn't fit the viewpoint of the person? That means yes. He needs the lower conditions because he doesn't want to survive. He wants to succumb. Then he has to get the lower conditions in. Confusion, treason, enemy, doubt. Эта ситуация, которая описана, она описывает состояние, нижние состояния этические. То есть человек, он, это говорит о том, если человек не совпадает со своим, со своей точкой зрения, то это говорит о том, что он находится в низком этическом состоянии, что он не выживать хорошо стремится. Это только иллюзия, как это выглядит. На самом деле он хочет погибать. Поэтому ему нужно приписать нижние этические состояния и разбираться с точки зрения замешательства, предательства врага или сомнения. Не может быть хорошего выживания. Я не знаю, нет подтверждения от человека, который задал вопрос, поэтому я не знаю, он понял. Давайте его спросим. Максим, можешь задать по-другому свой вопрос? Нет, мы вопрос-то поняли. Он-то понял ответ. Его это отвечает? Мы ответили на его вопрос? Ну, в общем-то, да. Я хотел спросить о том, что, например, человек выживает хорошо, но относительно какой-то, ну, относительно того, как он выживал раньше, сейчас он выживает лучше. То есть однозначно. Если это не совпадает с твоей точкой зрения, это значит, что ты не выживаешь хорошо, а ты, наоборот, деградируешь. И ты находишься в нижнем состоянии, и тебе нужно опускаться и разбираться со своей точки зрения. Если твое выживание в разрезе с твоей настоящей точки зрения, это иллюзия. Я сейчас попытаюсь еще раз задать вопрос, чтобы было понятнее. Вот человек живет, как-то выживает, ну, более-менее нормально, да? Поднимается и осознает, что вот его точка зрения, которую он хотел. Ну, условно говоря, он выживает по динамикам хорошо, как тракторист. А потом поднимается, ему это выживание, все это как тракторист, похоже, оно ему нафиг не нужно, он хочет быть, там, я не знаю, летчиком. Ему, ну... Так это и есть, что он не выживал. Ты понял? Это значит, что он не выживал. Да, потому что ему нужно было отправиться в нижнее состояние, и там бы он разобрался, что он хочет быть летчиком. И тогда бы он себе наметил настоящее выживание. Об этом она и говорит. Отправляйся в нижнее состояние и ищи свою настоящую точку зрения. Все, понял. Окей. Ага. Окей. Так, следующий вопрос. Answered. One question of mine for someone who was around at the beginning of GPMs. How are you keeping soul alive, young and healthy for so long? Один у меня вопрос. Кого-то, кто был в то время, кто жил в то время, когда только начиналось auditing GPM, это цель... МПЦ. Как вы так сохраняетесь настолько жизнерадостной, молодой и здоровой так долго? Как это возможно? Мэри, what's your secret? Tell. Oh, no! Sanity. I'm stubborn. I'm stubborn and I don't agree. Я упряма. I do not agree with everybody's agreement. That you have to get old and sick. I don't agree. I just don't agree. Секрет очень простой. Я упряма. Я не соглашаюсь с тем, что человек должен быть больным и старым. Я с этим просто не соглашаюсь, и все. I really am stubborn with my viewpoint. I hold my viewpoint. Sometimes people do not like how I hold my viewpoint. Я очень неупрямая, я держу свою точку зрения. Вот я придерживаюсь ей и не отпускаю. И люди очень часто не понимают, как я вот так крепко держусь за свою точку зрения. Спасибо. Didn't LRH say that the only reason we get old and die is because of unresolved engrams? Pretty much. Partly, but I don't know anybody that you know is clear, meaning they don't have engrams anymore, other than what happened after
after they went clear, they could get new engrams and then they can run them out. Just don't go whole track. I mean, if a person has blown off all their reactive mind and their engrams, I have not met anybody that was immortal yet. Я пока что, говорит, не встречала, как тех людей, которые бы не имели вообще никаких энграмм, полностью клира. И также я не встречала бессмертных пока что, в смысле, что продолжительности жизни, физически бессмертных. The physical universe has an effect on these bodies. We are not the bodies. We are using the bodies until they are no longer functioning well. To be used. Мы не являемся телами, мы используем эти тела в физической вселенной, используем их до тех пор, пока они не старятся, не просто перестают функционировать, и от них нет толку, и все, и мы тогда от них освобождаемся. Но это не мы, тела это не мы, мы не умираем. Ron used to tell us on the ship about bodies on the whole track. And they didn't have any scarcity. The Thetans did not have a scarcity of bodies. So if they lost one, they just go get another one and continue playing. Рон рассказывал нам из прошлой жизни, что с полного трака, что когда-то давно Тетан, он не испытывал недостатка в телах. То есть, если он, например, во время игры терял тело, это не было проблемой, он просто хватал другое, которых было достаточно, и продолжал играть. Да. Привет. Thank you. Следующий вопрос. Мэри, работает ли ваша этическая программа, если человек пин? Мэри, is your program going to work on your ethics program? Is it going to work on the person who is in PTS condition? Absolutely. If they want to. If they want. Абсолютно. Если они этого хотят, абсолютно. Отлично. Следующий вопрос. Кроме стандартных состояний, описанных Мэри и в книге «Введение в синтологическую этику», встречаются упоминания о других состояниях, как под замешательством, так и выше смены власти. Можно ли подробнее о них и являются ли они частью стандартной технологии? Translate, please. Разве введение в синтологическую этику есть какие-то еще другие состояния? Там, по-моему, только чрезвычайное состояние. Нет, это КБ. Нет, кроме этих стандартных, она упоминала состояние, которое было в КБ. Введение? Да. Так мы об этом уже говорили. Ну, вот такой еще вопрос. Раз, задать еще раз этот вопрос. Но да. Мы его два раза отвечали. Окей. Мэри, except the standard ethics conditions, described in the book Introduction to Scientology Ethics. There are conditions mentioned below confusions and also above the power change. Is it possible to say a little more about them and if they are the, and whether they are a part of the standard technology, the question is. So well, the person wants to know if those, all those conditions are the part of standard technology. Mm-hmm. Standard technology Captain is Bill, another big question. I mean, Captain Bill, he expanded the conditions to include certain situations that he decided were below the regular ethics scale of survival, below and above. PTS, SP, third party, no condition, those all fit in the original conditions if you know how to use them. He decided to do it and expand it, so maybe he had more ways to address these things in his own way. You know, people
evolve along with the technology. And Captain Bill evolved the technology quite considerably after he put the boots on, after LRH was no longer available. But they fit. Like, well, go ahead, translate, and then I'll add. Okay. По какой-то причине Билл решил вот эти все состояния третьей стороны, PTS, PIN и подавляющей личности выделить в отдельные, как бы дополнить состояние и выделить их в отдельные, тогда как они на самом деле вполне подходят внутри. То есть это просто различные ситуации, которые вполне подходят к уже существующим в книге вот это введение в этику состоянием, описанным там. Но, видимо, его подход к урегулированию этих состояний требовал выделения их в отдельную категорию, тогда как это не является обязательным. И люди развивают технологию, и КБР, он значительно развил существующую технологию после того, как LRH больше не был, после того, как Рон не был с нами, а Билл взял на себя ответственность за технологию. Спасибо. Some of the upper conditions I remember, I don't remember what they are right now, but I think maybe abundance was one of them, or I don't remember, but they fit the conditions as they are. You know, you could be in power with those. There's no conflict with the conditions as they exist. He just took them into their own category because he decided they were important enough to emphasize, but they don't have formulas, or I am not familiar with the formulas that go along with those extra conditions, other than the ones that already exist. Он по какой-то своей причине решил, вот, например, взять такое состояние, как abundance, изобилие, получается, как избыточность, и вынести их в отдельную категорию. Но при этом, насколько мне известно, даже они не имеют какой-то отдельной формулы, потому что к ним вполне подходит уже существующая формула описанных состояний. То есть, например, это может вполне подходить к состоянию власти, да, состоянию могущества, и может быть использована уже существующая там формула. То есть он это для чего-то делал, по каким-то своим соображениям, вынося это в отдельную категорию, потому что, видимо, ему было так удобно адресовать эти состояния. Окей, спасибо. Что происходит в жизни вокруг в последнее время с точки зрения Мэри? Мэри, from your viewpoint, what's happening with life around us the last time, the current time? What's happening? What's going on? Yeah, what's going on with life right now? I mean, not right now, but the last weeks, months, or... Yeah, the swamp is being drained. Болото высохло. The swamp is being drained, and all the hooligullies are crawling out. Hooligullies. Crawling out. Yeah, the demons, the bad, you know, the evil, the creatures at the bottom of the swamp are coming up, coming out. That's what happened. Разворошили. Короче, это как осиное гнездо разворошили, и все осы разлетелись. То есть в болото влезли, разворошили болото, и все демоны, и все призраки оттуда полезли из этого болота в нашу окружающую действительность. Окей, спасибо. Это все? That's it?
You want me to say more about that? I guess the question is about coronavirus, like COVID-19, right? Yeah, anything to get people into a panic, to control and take over, own the planet. Yeah, you know, that's what they want. They don't think they have their own power. They think they have to get it from all of us. It's a crucial time. It's a tipping point right now. Сейчас это очень время, критическое время, то есть это точка, как точка кипения, точка перехода. Дело в том, что некто, кто пытается владеть этой планетой, он не обладает силой или считает, что он не обладает силой и пытается тянуть из нас эти силы, используя все средства, которые ведут к панике, понятно, паника и что-то там еще было. Ну, то, что вы видите в окно, то, что происходит. Попытку контролировать, попытку владеть нами. Но это просто, на самом деле, вот люди, которые пытаются захватить эту планету. Вот то, что происходит. They are a minority, they're a very small minority doing this. Everybody is much more populated, a big population, if they agree, they're giving them power. If they don't agree, they have no power at all, none, zero. И дело в том, что это очень маленькое меньшинство людей, которые пытаются вот это все делать и навязывать, ну, вот это, пытаются всем этим овладеть. И проблема в том, что огромное большинство остальных людей вошло в соглашение и питает это меньшинство своей силой. То есть мы делегируем им... Мы сами подпитываем их через механизм вот этого согласия. Потеряла конец фразы я там. Ну, в принципе, тут все понятно. Да, я понял. Я думаю, тоже остальные поняли. Окей, идем дальше. Если мой близкий, на мой взгляд, рассудителен в моменте, нужно ли ему об этом сказать? Если да, то как? И как вообще первый шаг в этике, и какой вообще первый шаг в этике для новичка, не саентолога, например? Okay. If the relative or the close person, from my viewpoint, is too reasonable at the moment, do I have to tell him about that? And if yes, then how? And what actually the first step in ethics for newcomer, from beginner, for non-Scientologist, for example? How you do these conditions on people who are not familiar with Scientology terminology? No. First, let's go by... There's three questions in here. So... First, true is there is a person, the relative or nearby or close friend, and he thinks that he is too reasonable at the moment. And if, for example, I think that he is too reasonable, whether I have to tell him about that or not, and if yes, then how? Okay. Well. You have to find out, you can't enforce your viewpoint. You can't force ethics. Ethics is embracing truth, honor, and integrity for conscious survival. You have to introduce the person to the subject of being true to their integrity, to themselves, to their truth. Проблема в том, что вы не можете навязывать человеку свою точку зрения. Даже если вы правы, вы не можете ее навязывать, потому что смысл этики в том, что это сам человек охватывает и включает вот эту
правду, правдивую точку зрения для оптимального выживания. Вам, вы можете только ему, его пригласить, его, его познакомить с предметом этики, как с точки зрения, что это возвращение собственной целостности. Вот. Но навязывать нельзя, лучше этого не делать. And then the next question is here, and what would be the first step in ethics, into ethics for the newcomer, for the person who is not Scientologist, for example? How do you deal with the non-Scientologists? You need to get some basic training. You know, these words are in the English dictionary. I'm sure they're in the Russian dictionary. Survival, you know, intention, purpose, counterintentions, all these words that I went over with you, your own concept of your own survival, your own viewpoint, these things should be understood. You need to sit down and clear some words so you both understand what you're talking about. Вам начинать следует с того, что садиться и начинать прояснять вот эти слова, используя словари, простые словари, технические, админ словари, саентологические, выписать все определения и начать разбираться, что такое точка зрения по словарям, что такое выживание, контрнамерение и так далее. Все вот эти слова, которые мы с вами упоминали в этой лекции, вам нужно садиться и сначала все это прояснять. Mm-hmm. And then you could start with getting their first dynamic handle. What do they need to fix on their first dynamic that they are concerned about? И потом вам нужно просто начинать с его первой динамики, то есть выяснить, что их заботит, какие вещи требуют урегулирования, и начинать по ним работать с состояниями. And the program is set up to address that step by step, which you know. So it's a gradient. You don't just go bang, you're okay. You have to, but you can use stop complaining to get them out of a negative attitude. You can do that. То есть вы можете делать простые вещи, но небольшие, маленькими шажками. Вы не можете просто взять, щелкнуть пальцами, и он стал уже, значит, в порядке. Вам нужно начать с чего-то очень простого, например, применить «не жалуйся». То есть перестань жаловаться. И это уже принесет некоторое улучшение. Мэри, you should come to Russia and handle ethics in here, put ethics in, and teach people to do your program. Okay, thank you. Maybe we could do it over Skype or Zoom or something. Okay. Спасибо. Так, следующее. Мэри, большое спасибо. Очень полезная лекция. Mary, thank you very much. It's a very useful lecture. Oh, you're very welcome. Thank you. It's good. Good job. Okay. Следующее. Hi, Mary. What do you feel the condition of the planet is, and what do you feel we can do to improve it? Мэри, как ты думаешь, в каком состоянии, этическом состоянии сейчас находится наша планета, и что мы можем сделать, чтобы это улучшить, его улучшить? I think it's in danger. Я думаю, что она в опасности. I think it's in danger, and I think it has to be bypassed. Я думаю, что нужно обойти управителей наших. Yeah, and handling the danger condition. See, a lot of people are not in agreement with what's going on. The media is spreading it much more than it really is. It's not that bad. People are not that bad. Only a few. And they're trying to run everything, and it's out of proportion. Most of the people on this planet are not
at the bottom of the tone scale or the bottom of the conditions. They want to bypass all this. So you have to use auditing, ethics, keep your tone level high. Don't go into agreement. If you have to, turn off your television. You don't have to be in agreement with this. This is a few people running everything. Вам нужно помнить о том, что это всего лишь несколько человек, которые всю эту кашу заварили, и все это происходит, управляют всем этим. Медиа, она очень сильно раздувает огонь, больше необходимости. То есть все на самом деле не так плохо, как это нам постоянно пытаются внушить. И, может быть, стоит просто выкинуть телевизор и не вступать в согласии с тем, что все так плохо. То есть в данном случае обойти означает, что вот выкинуть телевизор, не соглашаться, жить своей жизнью. То есть помнить о том, что большинство людей, они хорошие. Продолжайте агитироваться, занимайтесь санитологией, этикой и двигайтесь, держитесь наверху шкалы тонов. Here in this country people are protesting. They're out there with their signs. They're saying, no, we are going back to work. We're going back to work. And they are. And they're getting back to work. It's very busy. It's starting to come back because people are not in agreement. They're not buying into it. Вот тут у нас то, что происходит у нас в Америке, она имеет в виду, что люди начинают уже выходить на демонстрации с плакатами о том, что мы не хотим больше в этом участвовать, мы возвращаемся на работу, и они действительно выходят на работу, потому что они не хотят больше с этим соглашаться, и ситуация меняется, все начинает оживать и приходит в движение. Угу. Спасибо. It's good. Окей. Я попрошу, наверное, человека, который задает этот вопрос, следующего, чтобы она сама задала. Mary Blackford, please ask your question yourself. I can't understand, is it two questions or one question? Mary, can you do this? I think I understand your question. It's easy. I don't understand. Okay, the question is Hi. About... Hello. Yeah. I'm sorry, I was making some lunch. Let's see, what was my question? There are two questions from you, and is it two questions, one? Which questions? It's about your question, fall on one's head literally or figuratively? Asking for a friend. That's figuratively. Right. It's regarding delusion. Literally or figuratively? Figuratively. Figuratively. You don't have to hurt your body. Okay, good. Yay. Okay. Вам не надо. Это фигуральное выражение. То есть вопрос был про то, что падать на голову, чтобы выйти из этого состояния, ниже состояния замешательства. Это нужно делать буквально или в переносном смысле? И Мэри говорит, нет, конечно, в переносном. Не надо повреждать свое тело. Another way to say it is crash and burn. Let nature take its course until you realize you're going to hurt yourself if you continue going the way you're going. Yes, because they won't listen until they find out the hard way. There you go. Okay. Thank you. Yeah. Okay. Так, идем дальше. Спасибо, Мэри, за ответ. Ну, это такой комментарий. Наверное, следующий вопрос. Находится ли IT в экстеризованном состоянии по отношению к телу постоянно или временно? Мэри, here is a question about the IT. Does IT stays stably and constantly in the exterior toward his body, or is it temporarily? An OT or a what? OT, yeah, the OT. Is it a condition, this exteriorization regarding the body? Is it always constantly, or is it temporarily? It depends. It's many different ways. There's several different ways to be exterior.
One way это зависит. Yeah. Это зависит от разных моментов, начиная с того, что существуют разные способы нахождения в этом состоянии, разные способы быть экстериоризованным. Exterior is a perception. It's a perception. Because you are always exterior, because you're always postulating yourself from your source point into a specific location. From... your original location. Экстериоризация – это всегда постулирование себя и своего настоящего положения в определенную точку. То есть вы всегда себя постулируете в нахождение в определенном месте. And the best way to be exterior, if you have a body, is to include the body in your space. So you permeate the body and the space around your body as big as you want, but you always include the body, so you're not abandoning it. Самый удачный способ находиться в состоянии экстериоризации – это включать свое тело. То есть вы находитесь вне тела, но вы не бросаете свое тело, вы его как бы включаете в это пространство, оно... оно тоже находится внутри этого пространства, оно не потеряно. Спасибо. Так, тут комментарий. Дорогая Мэри, большое спасибо за два тетных и замечательных вечера. Также спасибо, что поделилась с нами своей историей в саентологии. Большое подтверждение тебе за мужество, за то, что осталась верна своей целостности, не сломалась и ушла, когда власть захватили Мицкевич бригады. А также, что продолжаешь дело Рона. Отдельная благодарность Мише и Татьяне. Okay, dear Mary, big thanks for true theta and great evenings. And also thanks that you share with us your history in Scientology. And big acknowledgement to you for your мужество забыла. For your... Пусть будет brains. Yeah, okay, brave, it's not, but it's close. For being brave enough to stay... Sane? No, just верна. Сейчас помню. To follow your integrity. Well, okay. Верно, слово выскочило у меня из головы. True, you can say, to stay true to your integrity and do not break and leave at the moment when Mickiewicz with his group took over the church, I guess. And also for you continuing the Ron's, it's not a business, what's work. Okay. And a special thank to Misha and Tatiana. Okay, so it was thank a big acknowledgement. Yes, thank you, Misha and Tatiana. That's great. I'm gonna call you Misha from now on. Михаил, Миша. Окей. Окей. Вопрос. Можно ли у вас получить урегулирование по вашей программе? Here's a question. Mary, is it possible to receive the handling? Somebody who wants ethics handling with your program from you. Is it possible to get? Yes, I can do that over Skype or FaceTime or Zoom or whatever you want. We can set up, you know, I can do a few people or a class or a group or just one person, whatever. I can do that. I do that a lot. Я постоянно этим занимаюсь, я очень много это делаю, я могу это составить расписание и делать это через Skype, через любую вот эту видеопрограмму или Zoom или еще что-то, и это можно делать персонально с одним человеком, а также с группой
людей. То есть я занимаюсь этим постоянно, и, конечно, я могу это делать. Отлично. How to get in communication with you then, I guess, will be the next question. Yeah. What the person do if he, if they want to get the training? So how do they get hold of you? Well, they could go to my website, highintegrityliving.com, highintegrityliving.us, U.S. Okay. High Integrity, H-I-H-I, not high, oh yeah, H-I-G-H, Integrity Living, one word, dot U.S. Or dot org. I think both of them work. And it has my contact information in there. And they can also, if you want to go to my website, it's a good way to do it. Okay, we can include the link. We can include the link under this program. То есть человек, который хочет связаться с Мэри по поводу прохождения программы, может пойти на ее веб-сайт и там найти все координаты. Это и линк, это ссылку на этот веб-сайт мы просто включим, да, Миша, под этим. Ну, ко мне можно обратиться. То есть, да, вот, или просто через... Да, ссылочку дам. Сейчас просто нет, они под рукой. Нет, не сейчас, конечно, потом, mm-hmm. я имела в виду. Да, окей. Okay. Mm-hmm. Хорошо. Так, следующий вопрос. Yeah, I think it's highintegrityliving.org. I know that one works anyway. Okay, we will find it and then we add the link to somewhere. And then my email, if you go to that website, then I get it in my email and then I contact the person. То есть, если вы найдете этот веб-сайт, про который мы говорили, там вы оставите сообщение, и это сообщение будет переадресовано на email к Мэри, и она уже сама контактирует человека, который обратился через веб-сайт. Окей, спасибо. Так, к какому этическому состоянию относятся употребляющие наркотики? К какому этическому состоянию относится тот, кто распространяет наркотики или участвует в этом? What ethics condition would you assign to somebody who is using drugs? And what ethics condition would you assign to somebody who is pushing drugs or participating in that? Wow, treason. And the first one, delusion, I guess. And the second one is treason. Well, treason and delusion. Pushing drugs could go down from treason. It's treason, it's treason, yeah. Confusion, and delusion may be one of those. If he listens, if he wants to be better, if he wants to confront it, then he's not in delusion. He's above that. He might be in confusion. In confusion. And then somebody on drugs could be in confusion or treason if they're addicted. Ну, это оба таких человека находятся, даже человека, слово не очень хорошо, существа, они находятся в низком состоянии между делюзией, замешательства и предательства. Тот, кто распространяет это предательство или замешательство, а тот, кто употребляет, он, если он хочет исправляться и осознает, что он не в порядке, то он в замешательстве. А если он этого даже не осознает, то он ниже замешательства в делюзии. Yeah, the trouble with people that want drugs or alcohol all the time, they don't want to be here. They don't want to be here. They do not want to be here. They don't want to exist. Проблема тех людей, которые постоянно сидят на наркотиках либо на алкоголе, заключается в том, что они не хотят быть здесь, они не хотят существовать, они не хотят жить. Спасибо. Так, идем дальше. I adore the suborn answer to longevity. My birth certificate says I am 73, but I will not believe that as I have 17 books to write, I take no medicines. That's a good idea. Проскочил один вопрос. 9:19. Время. Да, перед этим 12:10. А там просто сказано, там комментарий. Окей, сори. Я восхищаюсь
упрямством, ответом упрямства к старению. Мой сертификат о рождении, мое свидетельство о рождении говорит, что мне 73 года, но я не поверю этому. I will not believe that as I have 17 books. Но я не могу этому поверить, потому что мне еще нужно 17 книг написать, и я не принимаю никакой медицины. It's a comment, it's not even a question. Да, right? Это вопрос. Да, дальше тоже я пропускаю. Так, просто это... Не слишком долго. Да, спасибо огромное. Так. Также LRH said the media are the merchants of chaos. Ну, тоже комментарий. Переведи. Я потерял. LRH said that media... Вот это? Да, торговцы хаосом. Yeah. Да, а в чем вопрос? 9.32. Нет, это не просто это такой комментарий. Окей, ну, идем дальше. Окей. Приклир регулярно спрашивает доказательства, что умственная масса имеет массу. Фактов, как, когда и на каких весах ее измеряли, я не нашел. Знает ли Мэри, каким образом Хаббард проводил эти измерения? Где об этом можно прочитать? The PCs on a regular basis asking the proof that the mental mass has a mass. And get on the e-meter. And the person didn't, yeah, I know. I'm translating the question. And the person who is asking the question, he couldn't find any facts. What were the, how it was weighted, on which ways. So, Mary, do you know how Hubbard was making those measurements? Where can I read about that? The emitter, yeah. I don't know. Maybe back in the Phoenix lectures or the Philadelphia doctorate, he may explain what he did to weigh the mass of the mind or to and it's been done before. He's not the first one that ever said that. So you can look that up on the internet, maybe, who discovered that the soul has mass, or the mind has mass, the soul has mass, and you can demonstrate it on the e-meter. Ну, самый простой способ продемонстрировать это на эметре. То, что это имеет сопротивление массы, они имеют сопротивление, и это сопротивление показывает эмиттер. Затем можно поискать на интернете, потому что измерение веса души и веса разума, оно проводилось еще до исследований Хаббарда. То есть это можно поискать в интернете. Ну и возможно, что Хаббард упоминал об этом в серии лекций «Филадельфия докторат курс», докторский курс. Yeah, no English, but the Russian. Докторский курс в Филадельфии. Либо в серии лекций «Феникс», которые проводились в «Фениксе». Он там тоже мог упоминать о своих измерениях, о том, как он к этому пришел. Excuse me, I can add to that. I remember reading somewhere in Dynetics or maybe the Phoenix Lectures, I'm not sure, that was many years ago, that Hubbard said after auditing several sessions, the PC lost 30 pounds. Yeah, I remember that too. It was in Dynetics book. That's that I remember. Здесь идет добавление о том, что человека взвешивали до сессии и после сессии, и он терял до 30 паундов. Это приблизительно около 15, грубо говоря, 15 килограмм. Окей, спасибо. Так, сколько стоит курс этой целостности у Мэри?
и представляется ли он дистанционно. Ну, такой вопрос. Mary, how much? Is your course? Yeah, is the whole course? Нужно уточнить, потому что Мэри предоставляет две программы. Это либо курс обучения программе предоставления, это либо программа сама, этическая программа помощи. Про что спрашиваете вы? Ну, скорее всего, давай самое первое. Сервис. Про да, сервис. Мэри, да. how much the service of ethics service? Handling by your program? The ethics program to handle, not to teach. The program to teach. The program to handle ethics. To do it with me personally, it's the same as auditing. You know, my rates are $150 per hour. I don't know if that's what is appropriate to every country. You know, I don't know how that translates, and it may not even be possible. So I would have to figure it out depending on what country they're in and what the currency is. Mary, are you charging the ethics program by hour as auditing, or do you have a price for the whole ethics program? No, it's by hour. 10 hours is $1,500, 20 hours is $3,000. Okay. Значит, Mary говорит же о том, что у нее существует цена как у аудитора, но это в американском эквиваленте. Она оценивает свой аудитинг в $150 за час. И в зависимости от того, сколько, значит, берет программа, соответственно, будет и цена. Но дело в том, что она не знает, сколько, какие расценки существуют у нас в России, скажем, если человек, который хочет получать аудинг, находится здесь, и насколько это вообще, в принципе, будет реальная и адекватная цена. То есть мне придется сначала сориентироваться, что почем здесь, прежде чем говорить о цене, для нашей, для другой страны. It usually takes between 15 and 20 hours. Обычно программа занимает между 15, от 15 до 20 часов. Uh-huh. Спасибо. Так, ну тут благодарность идет. Как вы оставите координаты через Мишу? Спасибо. Ну да, то есть у меня можно спросить, у меня есть все сайты Мэри. Да, еще, наверное, нужно было сказать, что цена, наверное, отличается, если группа собирается получать эту программу, или это индивидуальная работа. Видимо, тоже от этого цена зависит. Можно же разбить ее, если группой прийти заниматься. Окей. Так, ну что ж, мы подошли к концу, и вот здесь есть ссылки. Те ребята, я смотрю, уже 3 человека скинули ссылочки на сайт Мэри. Вот в самом конце. Вот это. Да, так что записывайте или там просто кликайте. If you open the chat, people who are interested to get in communication with Mary, if you open the chat, then you can find the link already to the Mary's website. Окей, ну что, вопросов больше нет. Мэри, большое спасибо тебе за твою прекрасную лекцию, за те ответы, которые ты дала. То есть нам было очень интересно. Я думаю, все остальные тоже были. Вот сейчас достаточно много людей присутствует, и они тоже не просто так здесь присутствуют, они получили много информации полезной. Mary, thank you very much for your excellent lecture. And I think I'm not saying it only for myself, but for everybody who were participating in this lecture, we all receive lots of useful and valuable data from you on this lecture. Oh, thank you. I'm so happy. That's wonderful. Good. Everybody is a good student. Спасибо. Все отличные студенты. Я очень довольна. Окей. Так, и я расскажу, что у нас будет завтра. Вот у нас завтра будет лекция Авива Бершадского. Завтра у нас будет лекция Авива Бершадского. Авив – аудитор КС Центра ДРОР, продвинутой организации. Авив является аудитором из Центра ДРОР, продвинутой организации. Вот он прочитает лекцию «Как выживать во время коронавируса». И он прочитает лекцию «How to...» как...
And he's going to read the lecture, give the lecture on how to live in the time of corona, coronavirus. Да, так что я приглашаю всех на лекцию Авива. Вот, всем большое спасибо, что были с нами. И опять же, то есть, если кто-то хочет поддержать наш проект, вот, то здесь вот есть у нас координаты, как это можно сделать. So I'm inviting everybody to join us tomorrow for his lecture, and if anybody likes to support this conference, here on the screen you can find the the way how to do it, the links. Okay, все, спасибо. Thank you very much. Увидимся. Да, счастливо. See you tomorrow. Bye-bye. Да, пока. Спасибо большое.